Uh-uh. Через 5-6 років з уроків зоології діти дізнаються про особливості тваринного світу. Де мешкають тварини, чим харчуються та до якого класу відносяться. А поки що дітсадівська малеча розрізняє тварин за власними спостереженнями, з мультфільмів або з розповідей дорослих. Тож, хто вони хижаки та травоїдні? Хижники їдять драконів. І ще маленьких драконів. Травоядные едят траву, корова, лошадь. Хищник это кто ест всяких букашек, там всяких змей. Хищники это кто, это такие свири кто едят друг друга. И Травоядный это это, например, сон. Сон он, он у него он ест траву и он и он травоядный. Потому что травоядные едят траву, а, а хищники, они сами себе искают еду. Це... Волк, это волк, леса. Знаете, когда это обычный зверь. Хищники – это дракон, крокодил, лев, тигр. Они едят мясо. Травоедные – это когда ест, едят траву. Там еще когда эти корова ест, козлики едят. И едят еще... И едят бычки еще. Хищники. Это те, что едят мясо, траву, крокодил, динозавр. Хищники – это так, звери такие, которые любят, едят мясо. Волк, лисица, медведь, тигр, крокодил. Травоянные козочка, коробка. Они едят траву, Вон, дуже им смачно. И еще ну, там и плоды кизвели, это те, которые живут в лесе. И они едят мясо. А вот трава, и не едят вот эту траву. Там, ну, и еще там даже я ничего не знаю. Хищнички, хищники, они забивают все. Потом они все забивают. Бандиты. А почему они бандиты? Потому что они все забивают. Довоятные, они они не забивают все. Они просто на кабабрях могут ездить и на, и на мотоциклах, и на машинах. Травоядные это такие, что едят траву. Корова, там кролик, там еще что-то хищники это те, кто, кто едят мясо к ним относятся волк лес, и леса а -ме, медведь и лев и тигр а травоядные, а травоядные это те, кто едят траву лось Косуля, олінь, хижаки, лисиця, волк угу. і заяць. Він хижак. Що їсть зайчик? Хвостик. Хвостик їсть? Свій хвостик. А травоїдні хто? Динозаври.